Всем привет, дорогие друзья! Енотики рады видеть вас на канале, машут вам хвостиками. И сегодня советиков немножко предновогодних. Кто накупил петард и ожидает сделать большой бадабум, учтите, если у вас есть снег на территории, у нас, например, снега сейчас совсем ледяная корка, так что нам немножко проще. Если вы кидаете петарду такую, и она падает в снег, зарывается в снег, то вместо ожидаемого большого еблысь, хуяки, все остальное, у вас будет такой пук. В лучшем случае немножко снежка выкинет наверх. Так что учтите, петарда, брошенная в снег, это выкинутые деньги. Она не оправдает ваших надежд. Если вы кинете где-то на асфальт, на лед, тогда ничего не будет препятствовать звуку, и вы получите тот эффект, который вы ожидаете. А если петарда падает в снег, снег выступает очень хорошим звукоизолятором и глушит вашу петарду. Таким образом, он не разбудит ваших соседей, этот взрыв, он не напугает собачек, и все будут счастливы, кроме вас. Так что, ребята, не кидайте петарды в снег, если вы хотите большой бадабум. Всем спасибо за внимание, всем пока. Кстати, кто хочет помочь енотикам встретить достойно Новый год, есть внизу карточка, номер карточки. Всем спасибо, всем пока.